Зеленая роща, детка моя тёща, зеленые лески, лето моя девчонка. В Минске с размахом отметили Купалье. Один из древнейших народных праздников, посвященный летнему солнцестоянию, популярен и по сей день. Свидетельство тому компании заводчан и жителей других районов столицы, которые не испугались проливного дождя. Гости таинственного торжества, укрывшись под зонтами, смотрели на выступления артистов, и некоторые, поймав ритм народных мотивов, двигались в такт музыки и даже подпевали. Будьте пильные, будьте уважливые. Хто знойде подкаст. Приходите, будем папороть-кветку шукать. Будем Девок? тоже шукать. А где найти папороть-кветку? Тут, рядом. На территории. Геолокация покажет. Да. Дорогие минчане. И гости столицы, да. Ну и мы желаем вам крепкого здоровичка. Здоровечка, у ручки, да. у ножки і усюль потрошки, да. Так що святкуйте. Гуляйте, дурейте і ніколи не старейте. Вот так, все. Все. Попели, потанцевали, теперь можно и желание загадать. Раз, два, три. Души віншує маса свята.